стояла долго на дворе, зимы ждала, ждала природа, снег выпал только в январе. На третью в ночь, проснувшись рано, в окно увидела Татьяна поутру побелевший двор, куртины, кровли и забор. На стеклах легкий узор, деревья в зимнем серебре, сорок веселых на дворе и мягко устланные горы зимой блистательным ковром, ярко и бело кругом.